Подводный мир Элата начинается совсем рядом с берегом, хотя с поверхности его почти не видно. Здесь свет движется вместе с водой, а жизнь появляется там, где ее совсем не ждешь. Мы долго ехали к Красному морю через пустыню. Но у самой воды оказалось, что дорога еще не закончилась, она просто ушла под воду. Под поверхностью моря все меняется. Свет становится объемным, расстояние неопределенным, и время будто начинает идти медленнее. После подводной тишины Элат встречает нас солнцем, движением и музыкой. Здесь утро начинается среди пальм, цветов и бликов на воде. В прохладном лобе цветут орхидеи, а за завтраком начинается новый день. Мы выходим навстречу городу, где море все время остается рядом. Дорога подхватывает этот ритм и ведет нас дальше на юг, к Коралловому берегу. К морю здесь ведет необычная дорога. Она начинается среди воды, света и зелени. Каждый новый поворот приносит неожиданную встречу. Море еще скрыто за деревьями, но мы уже чувствуем его рядом. Еще несколько шагов, и пространство раскрывается. Привет! Сегодня мы будем плавать и смотреть всяких рыб. Если вы сделали водоросли, не надо на водоросли наступать. Сейчас мама меня зовет. Можешь нырнуть, чтобы я тебя под водой снял? Давай. Пока нас мама зовет, давай сейчас. Хорошо. Раз. Давай, сейчас вместе. Раз, и держишься. 2, 3. Не нырнула под воду. Раз, 2, 3. Мия оказалась права. Здесь даже обычное купание превращается в маленькую экспедицию. Волна ведет нас вокруг коралла, а солнечный свет каждый раз открывает его заново. А за кораллом вдруг широко открывается Элатский залив. Мы долго всматривались в воду, не зная, состоится ли встреча. Ведь море не дает обещаний. Оставалось ждать, появится ли хотя бы один дельфин. И все-таки он появился, всего на несколько секунд, и все на берегу смотрели только на него.
Ой, Дима. После воды особенно хорошо ненадолго остановиться, просто посидеть рядом с морем, пока день не позовет дальше. У каждого путешествия по Эйлату есть свой вкус. После моря особенно приятно просто сесть за стол и никуда не торопиться. К вечеру Эйлат меняет ритм. Жара отступает, а залив наполняется отражениями вечерних огней. На следующее утро Эйлат открылся по-новому. Тихим, зеленым, наполненным солнечным светом и еще не успевшим раскалиться. Мы шли вдоль моря, мимо пальм и цветущих парков, к месту, откуда начинался современный Эйлат. И еще не знали, что впереди нас ждет музыка. Фортепиано посреди города. Пройти мимо я, конечно, не смог. После прогулки мы ненадолго вернулись в отель. Здесь утро продолжалось среди орхидей, света и прохлады. За завтраком. И, конечно, снова у воды. Но стоило нам выйти к бассейну, и утро сразу набрало другой ритм. Впереди нас ждало еще одно погружение, на этот раз не входя в воду. Мы направлялись к подводной обсерватории, месту, где Красное море можно увидеть изнутри. Сначала нас встречают аквариумы. Здесь можно спокойно рассмотреть тех, кто в открытом море исчезает за одно мгновение.
здесь свой ритм. Черепахи не спешат, а маленькие рыбы меняют направление быстрее, чем успеваешь за ними проследить. Но главное открытие ждет впереди. Белая башня стоит прямо над живым рифом и ведет не вверх, а вниз. Сверху открывается весь Эладский залив, а под ним продолжается мир, почти невидимый с поверхности. Это уже не аквариум. Башню окружает естественный коралловый риф. Его обитатели свободно проплывают мимо окон, продолжая свою обычную жизнь. Мы еще смотрели на море через стекло, но все сильнее хотелось оказаться по другую его сторону. После увиденного нам оставалось только одно – войти в это море самим. Снять тебя стало? Ныряй, я тебя снимаю. Теперь между нами и рифом не было стекла. Красное море окружило нас со всех сторон. Подожди, я тебя сниму, как ты среди рыбок. Ну как тебе приключение такое? Так, трубку одевай. Поближе к берегу. После такого приключения нас ждал обед у самого рифа. Мы покидали Элад, но Красное море еще не отпускало нас.
Красное море играет приливом, линии волн расцвели синевой. Ветер здесь веет так нежно, игриво, мир под водой манит нас красотой. Привет, Мичка. В каком ты городе? Я ж Сабилайте. Отлично. Что важно делать при просмотре нашего канала? Подписаться, поставить лайки и написать комментарий. Здорово, спасибо, Мия.